Рауль Хаджимба отметил, что участники проекта выполнили свои обязательства. Важно, чтобы нас слышали и видели. Наша уникальная природа должна не только привлекать людей, но и способствовать развитию круглогодичного туризма, подчеркнул президент. Те материалы, которые пошли в мир, добрались до Китая, я думаю, что тоже дают возможности вот тем же китайцам и тем же людям, которые хотят с нами выстроить отношения. Это и малая толика ваших заслуг. По мнению президента, благодаря проекту «Горная Абхазия» наша республика стала интересна для многих стран. Результаты экспедиции дают возможность узнать о красоте природы Абхазии, что еще больше способствует привлечению иностранцев, в том числе, считает Рауль Хаджимба. На протяжении 5 лет члены экспедиции «Горная Абхазия» времена года изучают горную местность. Участникам проекта поступает множество предложений о сотрудничестве различного характера от людей, интересующихся горным туризмом. О каких именно, рассказал известный абхазский фотограф и путешественник, директор фонда «Горная Абхазия» Тенгиз Тарба. Проект знают по всему миру. И уж как минимум люди, интересующиеся горами, занимающиеся как трекингом, так и экстремальным зимним туризмом, они с большим интересом за нашим проектом следят, пишут нам и хотят приехать. И буквально этой зимой к нам хотят приехать журналисты из Америки. Очень известная российская команда экстремалов хотят приехать. Приглашают в декабре. Мы планируем провести выставку в Москве. Тенгиз Тарба также отметил, что проект не имел бы продолжения без поддержки государства. Главной задачей Горной Абхазии на данный момент является развитие экстремального горного туризма. Участники экспедиции проложили несколько маршрутов, по которым туристы-экстремалы в сопровождении профессиональных гидов смогут подняться в горы и кататься на лыжах ски-тур по свежевыпавшему снегу. Между тем, по словам Тенгиза Тарба, другие виды зимнего туризма могут нанести ущерб нашей экологии. Одна из самых сложных для нас сейчас задач – это развитие зимнего туризма в горах Абхазии, зимнего экстремального туризма. Если о летнем туризме написано много книг и маршруты так или иначе известны, то так называемый ски-тур или фрирайд – это первые шаги делаем мы сейчас. И мы описываем первые круговые маршруты, изучаем горы зимой, изучаем их лавинную опасность. И это очень интересно и имеет большую перспективу для Абхазии. Но хотелось бы сказать, что все, что мы делаем с учетом бережного отношения к экологии Горной Абхазии и с пониманием наших традиций. Рауль Хаджимба поддерживает команду «Горная Абхазия», но при этом глава государства считает, что нужно максимально охватить и Восточную Абхазию. Уникальная природа каждого уголка нашей маленькой страны должна быть доступна как местным жителям, так и туристам, отметил президент. Здесь в большей степени, мы с вами тогда, когда занимались и подготовкой этого проекта, все-таки вся эта работа проводилась именно на территории Рицинского заповедника и далее на Отхарах. Хотелось бы, чтобы и восточная часть Абхазии была охвачена. Там действительно тоже есть уникальные по своим красотам места. И я не сомневаюсь, что нам, если удастся обеспечить в финансовом отношении все эти вопросы, мы пройдем и дальше. В свою очередь Тенгиз Тарба сказал, что и в этом направлении намечены планы, и отметил, что фонду есть чем гордиться проделанной работой в течение 5 лет. Это можно будет увидеть на итоговой выставке проекта, куда был приглашен и президент. Сима Аргун, Роберт Ломия, Абхазское телевидение.